У нас тут война между Кешей и Боней. Кеша сидит на Бониной лежанке. Кеша, скажи всем привет. Если он сейчас отлетит, это будет как-то... Давайте сначала с Боней познакомимся. Это Боня, она моя собака. Ей, вы не поверите, ей немало лет, ей уже 2 года, да. Это такая порода, которая растет... Бонь, иди отсюда. Так, она растет очень, как бы сказать вам... Ладно, короче, вот моя Бонечка. Это носки мои, ладно, ничего. Так, и вот Кеша, второй приз. Будина. Боня смотрит. Кеша смотрит на Боню. Вот. Кешечка, познакомься. Вот, Кеша. Кешун. Ему я не знаю, сколько лет, потому что мы его взяли с какого-то... Ну, в общем, я не знаю, сколько ему лет, на самом деле. Так вот. Он у нас уже живет 2 года. Боня у нас уже живет 3 года, Кеша 2. И я 1. Кеша такой... Ладно. Ой, блин, что это такое за глюки? Что это? А, вот все, это глючило. Кеша, интересно. Так, короче, у нас тут война. Бонни и Кеша у нас сближаются уже постепенно. Это мне как-то не нравится, бух. Наверное, потому что Кеша залез на Боннину лежанку. Это знакомство. Я не хочу это прервать, потому что я, конечно, хотела бы это прервать, вот это Боннина, это исполнение. Но сейчас мы посмотрим, что произойдет. Так, сейчас произойдет. Я лучше отойду, чтобы Кеша не поконфликтовал. Боня, уйди. Кеша, ты в шоке? Ты в шоке? Кеша в огромном шоке. Боня еще в большом шоке. Кеша вообще с ума сошел. Кеша у нас постепенно все пересматривается. А я, Бонь, ну давай я тебя подальше. Блин, Боня, не пугай Кешу. Они никогда так близко не были. Мне кажется, Боня, кстати, это девочка, а Кеша мальчик. Боже, Кеша грызет телефон. Сейчас, ребят, подождите. Кеша грызет, осматривает. Ну, залезь сюда. Кеша, а Боня с ума сходит. Так, давайте попробуем Кешу взять. Вы видели? Он сел на Боню вот сюда прям и летел. Я, наверное, это не засняла. Ой, бусинки. Как у меня тут? Кеш, ты в шоке? Иди ко мне. Ну, иди сюда. Боже, он не хочет. Иди сюда. Садись. Пойдем со мной. Вот, уберем. Вот, ребята. Боня опять в шоке у нас. А Кеша у меня. Давайте мы присядем на вот эту штуку. Кеш. Че? Боня придет. А мы подружились с Кешей. Боже мой, Кеш, не грызи их. Кусает камеру. Кеш. Боже, это у нас гроза уже.
как бы идет, думаю, полчаса уже. Кеша, не грызи там, с ума сошел. Все, ребят. Думаю, на этом все. Если вы хотите больше видеть моих питомцев, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И я могу снять... Блин, Кеша, ты с ума сошел? Факты о моих питомцах. То есть о Бонни... Ой, тьфу, блин, а Кеша? Где он? Вот он. Кеша. И вот Бонечка у нас. И, кстати, напишите в комментариях, кто вам больше понравился в этом видео, Кеша или Бонни, который следит за Кешей уже. Короче, ребят, пишите в комментариях, кто вам больше понравился из питомцев. Кеша уже задолбал меня кусать. Бонни тоже так внимательно за нами смотрит. Вы пишите, кто вам понравился больше в комментариях, ребят. Да. И я посмотрю, кого вы больше вам показывает, как это называется, кто вам больше понравился, Кеша или Бонни. И еще не забудьте ставить лайки и подписываться на мой канал. Кеша, скажи пока. Кеша грызет и говорит пока. И Бонни вам говорит пока. И Кеша, ты уже задолбал. И всем удачи, всем пока.